Здравствуйте, дорогие друзья, мои подписчики и гости канала. Мы сегодня с вами продолжаем обращаться к демону богатства, к демону дракона. Мы с вами сделали уже ритуал на деньги, на богатство. Я вам давала, посмотрите внимательно, для всех ритуал там. А сегодня я вам предлагаю сделать ритуал, который я назвала на желание, успех, костер дракона. Что позволяет этот ритуал? Как раз этот ритуал позволяет получать людям нежданные подарки и дары, денежное желание исполнять, а также желание в области достижения каких-то успехов в делах, либо в карьере. Дракон, наш с вами демон, которого я вам представляю, он отвечает не только за деньги и богатство, но еще за успех и удачу в делах. Ритуал очень интересный, он подходит для всех. Что у нас с вами на алтаре? Алтарь красный, черная и белая свеча, стоит вино, вам нужна чаша с водой, вода здесь должна быть питьевая, красная парафиновая свеча, желательно не толстая, а тонкая, вот как у меня, примерно такая же. По ходу ритуала вы поймете, что я буду делать с этой свечой и водой. Далее, один раз я вам сейчас читаю, вы читаете 7 раз. Под грозовыми тучами ненастный день застал меня в чащобе леса темной. Кругом непроходимые кусты, валежник, каменные валуны. Темнеет, страх изводит душу мне остаться в полной темноте. Я вижу дым костра, стелится над кустами, спешу туда в надежде встретить кров. Но вижу юношу, лежащего на камне у костра, в костре котел, вода в нем закипает, бурлит и пенится, волной вздымаясь. Черноволосый юноша мне смотрит в душу взглядом черного дракона, и отблеск пламени костра в нечеловеческих глазах его заворожил меня. Он хищник и людскими судьбами играет, как кошка, мышь поймав, не отпускает и не убивает. Ему я в дар даю вино, протягиваю кровь лозы не смело. Ты, дух дракона, жертву от меня прими и просьбу выполни. Пойми, хочу я. Здесь желание свое говорите, что вы хотите от дракона. Когда ж смиренно я прошу, ты дух могучий, справедливый, ты добрым можешь быть и злым, меня ж помилуй. Дракон при сих словах мой посох забирает. Здесь мы берем с вами свечу и начинаем водить по воде. И воду в котелке мешает, остужая. Остынь, застынь, водица. Остынь, застынь, водица. Остынь, застынь, водица. На желании моем. Снова говорите, какое ваше желание. Вода остыла, мне дает испить и говорит: твое желание да оживится. Здесь вы берете воду, в которой вы мешали, и делаете глоток. Твое желание да оживится. Снова делаете глоток. Твое желание да оживится. Третий глоток делаете. Великий Дух, тебя благодарю.
богов-свидетелей беру, мое исполнится желание. Аминь. Итак, вы читаете 7 раз. Воду не меняете, просто все оставляете как есть и делаете, как я вам показала. В конце ритуала воду выливаете в землю либо в раковину. Откуп следующий. На утро на перекресток вы относите вино и говорите «откупилась». Откуп, как я вам и объясняла в предыдущем ритуале с драконом, нужно сделать обязательно. Этот дух, великий демон, он очень любит справедливость и в то же время очень любит тех, кто свои обещания выполняет и у кого не расходятся дела со словами. Так, этот ритуал мы проводим в любой день, в полночь, либо в сумерки, согласно лунного цикла. Я вам объясняла, посмотрите в предыдущем ритуале, что это такое. Этот ритуал можно повторять неоднократно, но я уверена, что если вы все сделали правильно и с уважением относитесь к этому великому духу, он вам обязательно поможет. Повторюсь еще раз, это ритуал на желание, денежное желание, карьера, успех в делах, а также на подарки и дары. Все, желайте, с удовольствием проводите этот ритуал, и все ваши желания будут исполняться этим великим духом. Благодарю за внимание.